Алкодепутат Гурулев приперся снова на прямой эфир на московскую студию и бовкнул Зайвого. Я только что вернулся из родного Был У нас есть село Газимурский завод. Оно может быть не сильно большое село и район, там 8 тысяч, но там громадное сегодня предприятие. Там очень много народу, в том числе приезжего, а медицины нет. Три сарая 1929 года и советская постройка, типа барак, елка, называется районной больницы с 22 врачей, 8 в наличии. Роддома сократили повсюду. Вот представьте, что такое. Вот, вот, все смотрят и привыкли, вот здесь в европейской части. Вот у нас, чтобы оттуда женщину беременную довести до родов, это то же самое, что из Пензы всех вести в Москву. Вот вам вот, пример такой, пример. И вот эти моменты, я приглашаю вот, там, Михаила Альбертовича Мурашкова в Забайкалье. Вот, Михаил вот, Альбертович много раз эту тему поднимал. Трагедия в том, что они же ему не подчиняются. Вот. Это проедие же региональное подчинение. Покажем, что реально происходит. Если мы говорим о той задаче, которую поставил президент, сохранить все социальные гарантии населению, то, наверное, население должно быть сохранено в гарантии везде, независимо от места проживания. У нас это в Конституции записано. Так-то. Но у нас и школы, и медицинские учреждения не федерального подчинения. Так вот, с этого и надо получается, начать. если у нас бедный регион, все проваливается. Да, это факты, которые сегодня есть. Ох, и цикаво. И что ждали? А как же велич потужность Российской Федерации? Сколько вы тогда работаете, топаете? 7,5 километров в одну сторону, 7,5 в другую. А раньше же автобус здесь ходил, да? Я да, помню, вот автобус дороге? ходил по вот этой дороге. Так дороги автобус не пройдет. Тут только танком надо ездить по таким ну, дорогам. На танке не наездишься. Хотя бы дороги. И не надо нам идеально, знаете, как ровно асфальт выложить. Хотя просто их прочистить. Засыпать хотя бы. У нас местные ходили, засыпали в яму. Вставали и шли засыпать. И автобус. Хотя бы не надо нам каждый час, каждые два. Утром два и вечером два рейса. Чтобы люди знали, что они ведь утром могут выехать, а вечером вернуться домой. Ну що ж, та сама велика Росія, яка третій рік поспіль намагається ущасливати своєю присутністю українців, насправді то не може навіть про своїх громадян подбати. І ось цю проблему підпорядкування федеральному центру навіть на рівних умовах для всіх медиків і вчителів, за 25 останніх років не зміг вирішити великий менеджер Путін. Тим часом Гурульов. Сегодня, вот приезжаешь в село, село примерно там, ну, 350-400 человек. Сколько на СВО? 50-55 человек. Ну, представьте, вот процент, да? Ну, это же серьезно. Крайне серьезно. Причем они умудряются еще держать скотину. Там, 5-10, говорю, хорошо, муж уехал, там, четверо детей. Как скотину держишь? Ну, ничего. Иван помогает, деньги присылает, я сено закупаю, что-то успеваю. Посадку деревню, да? У нас там нікого там газа, нічого нету, якби дрова, уголь там все, все остальное. І люди, ви знаєте, живуть, і народ очень добрий. Ну, добрий народ, вони говорять, ну так, да, у нас є проблеми, да, приходять, то їздити, ну це наша родина, ми там живемо. Та й це ще не все. Були там на російських студіях і такі заяви. До речі, дивіться та коментуйте. Бо чим більше наших дронів долітає до російських НПЗ, тим більше підгорає у брехливих руперів Путіна. для того, чтобы реалистично оценивать ситуацию, во-первых, необходимо для себя категорически отвергнуть вероятность того, что у нас в нашей нынешней ситуации и с тем целеполаганием, которое мы перед собой ставим, что у нас, в принципе, могут быть союзники. Это невозможно. Мы ставим перед собой цель, надо открыто говорить, вернуть себе статус великой мировой державы, одной из очень немногих, и обладать грандиозным влиянием в масштабах человечества. Если кому-то кажется, что кто-то может, сломя голову, костьми лечь для того, чтобы нам в этом помочь, этого не будет никогда. Вы попробуйте в жизни состояться так, чтобы влиять там на людей вокруг, и кроме всего семьи, найдите, чтобы кто-то вас поддержал. Поэтому здесь это просто необходимо исключить как вероятность. Сейчас речь идет о том, что в целом выжить для Украины, в каком-то виде существовать, это цель. Потому что, если... Трамп не спраць то є цієї цілі не буде. якод вот планка максимальна, на яку може розраховувати нинішнє там українське руководство, європейці і всі останні. Зібрала для вас добірку цинічних і абсолютно нікчемних заяв російських пропагандистів, на яких зачекався вже не тільки міжнародний суд, але схожий Кобзон. Бо ті, хто мріють про знищення всієї України та всіх нас, українців ні на що інше не заслуговують. надо признать о том, что по сути началась война в Арктике. Наверное, надо признать некоторые вещи, которые есть. Но если, к примеру, Трамп заявляет о своих притязаниях на Гренландию, почему бы нам не посмотреть на Гренландию? Нам нужна Гренландия? Это не шутки. Еще как нужна. Если Трамп младший за миску баланды кого-то купил радостно, и они готовы идти в Америку, то почему нельзя привезти несколько коробок из-под ксерокса набитых и эту тему закрыть раз и навсегда? Но на худую конец с Трампом договориться и Гренландию распилить на пару частей. Понятно, что дани там уже никогда не будет. И когда мы здесь рассуждаем, а что получит Трамп, если остановка конфликта будет на наших условиях, да. все думают, что Трамп должен получить что-то на территории Украины. Нет, это будет обсуждаться в глобальном плане. Какое целеполагание Трампа сейчас? Он сосредотачивает свое внимание на Северной Америке, Гренландия, Канада, Панамский канал. Это не пустые слова. Он реально туда идет. Мы видим последний. Мы последнее... ему можем сказать черт с ней из Гренландии. Мы скажем да, мы не туда нравится. не лезем. Ты, то есть, действительно. Это его... Вы сейчас серьезно да? говорите? Я серьезно говорю, что когда mm -hmm. Трамп будет предпринимать попытки его команда интегрирования Гренландии или других регионов к себе, ему важно, чтобы Китай, Россия и другие лидеры, которые сейчас в мире есть, признали это спокойно.